Валера, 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 Атас, Валера, ты видишь? Валера! Куда ты идешь? Валера! Подонки! Арина! Арина! Сволочи! У него в штанах полно! Герой! Пусти! Валер, Что Валер, ты имеешь пусти. против меня? Ну пусти, ну пусти. Ну что? Пусти. Что скажу, имеешь скажу, против меня? Я скажу. Валер, Ну говори, я только сказал. спокуха. Алло, покуха Ну, на лице. быстро. Валера, спокуха. Все, покуха. Все. Валера! Успокойся, оставь его! Скажу, Валер. Хороший ты парень, но ты примитив, понял? Что? Силы есть, ума не Да. надо, да? Да? Да, примерно так. Умники! Все подонки! В гробу я вас видал! Умники! Тоже мне! Вышли тут! Все, тише. Все, друзья детства! Все! Валера! Пока я там 3 года палубу драил! В люди вышли, да? О! Эй! О! В гробу я вас Валера! видал! Эй! Ну вот что, сапоги. Одного я тебя в таком состоянии никуда не отпущу.